Дном. В мирной жизни преподаватель IT-технологий в Национальном горном университете. Иван Ночевный. Скажите, а ваши компьютерные вот, знания компьютерных технологий помогают на войне? Они знаете, не сколько помогают, сколько раздражают. Что делают? Раздражают. Раздражают? Да. Потому что всего того, что мы знаем, у нас в армии нету. Какая сейчас реальная обстановка в аэропорту? Аэропорт бомбят, пуски бомбят. Вот только сегодня позвонили, что вчера погиб наш Попротим танкист. Несколько дней назад он был минометный обстрел. Вот, попали, мина упала рядом, два тяжелых раненых. Вроде все нормально было. сегодня вот мне сказали, что отказали органы, человек не выжил. У нас есть материал о погибшем на днях танкисте. Вы называли его Иваныч? Иванович, да. Мы хотим показать сюжет о нем. Можно? У вас с собой это письмо, да? Да, да. Дай письмо. Ты его с собой в танки возишь? Да, в танки вожу. Третий месяц. Написала письмо девчонка нам. Восьмой Б, колледж номер 11, город Чернигов. Зовут, зовут Катерина. Катенька, третий месяц возим твое письмо. Никак не можем сказать, что ты мы его получили. Катя, мы его получили, и он с нами ездит в танке. И мы БТРовцев, СМНРовцев всех мочим с твоим письмом. Катенька, не переживай. Пятая БТР получила твое письмо. Не переживай, солнышко. Приедем в отпуск, зайдем к тебе в школу и тебя поблагодарим. И прям хорошую шоколадочку. Спасибо большое. Низкий поклон вам, люди наши, дети наши. Вам вы знаете, что мы тут, а все будет хорошо. А вы там спокойно спите, и хорошо будет. Этот сюжет наши журналисты сняли несколько дней тому назад, когда дядя Ваня был еще жив. Да, вот то, что в я показывал осколки, вот такие достались Иванычу, его механику. Иваныч не вытянул. Это перемирие. То есть как только перемирие, у меня одна команда для своих, ребята, будьте осторожны. Все. Саш, э, я понимаю, что вам тяжело говорить, и нам, нам всем тяжело от того, что гибнут наши, наши защитники и родные нам люди. Я знаю, что дядя Ваня обращался к вам с просьбой передать привет девочке, которая, которая подарила ему рисунок. А, так, он показал нам листа и... Взагалі, хочу сказати трошки ширше: усі е, вояки на фронті, а вони з якимось таким неймовірною любов'ю читають ці листи, які пишуть їм діти, тому що вони розуміють, заради чого вони там воюють, заради цих дітей. Іванич каже: ну насправді ж я отримав цей лист. Якось можна так зробити, щоб щоб ця дитина зрозуміла, що я прочитав цей лист. Я кажу, звичайно. І от цей момент, єдине, що Іванович підвів, він не виконав обіцянку вижити. Під час передостанньої перед зустрічі підійшов і каже, вас можна попросити, щоб ми щоб мені щось привезли? І кажу, звичайно, я так собі думаю, ну що може, танкісту треба, може, хочу коньяку дорогого. Знаєте, воює людина. І він каже, ми тут посіємо йому ці консерви. Так хочеться молока і свіжого хліба. Можеш привезти? Я кажу, можу. І ми привезли, і от, і от буквально через два дні його вже не стало. Лю людині так мало потрібно в цьому житті. Так мало потребно на фронте. Им он, вин про новый танк, вот Иванович, он хотел, как бы мы не хороший танк, мы бы всех витягли, мы бы всех рятували. И вот для себя молока и хлеба. Вот такий был Иванович. Слава героям. героям. Ребят, скажите, а чем важна эта работа, которой занимается гном? Чем важен этот населенный пункт в песке? Гном это тыл, даже не тыл, а элемент передовой, но который тебя поддерживает. Ты знаешь, что э, через него ты можешь вырваться обратно, через него ты можешь заехать обра... зайти и выйти. Да. Это ворота, которые. И причем они достались самому надежному другу. <звы> Действительно, то, что делает Ваня, я могу сравнить действительно там, с Великой Отечественной войной, да, Ладога, дорога жизни. По-другому я это назвать не могу, это действительно так и есть. То есть если этот коридор закрыть, что в принципе пытались сделать неоднократно, вот. Ну, мягко скажем, будет очень тяжело держать аэропорт, да, и удержать его. Это ворота аэропорта, вот просто. А у Вани ключи от аэропорта. Вот и все. Нашим военным корреспондентам удалось побывать в тех местах, где вы служите. И подробнее выяснить, кто такой танкист гном. Я же не мог понять, как просто с ним попасть. Конечно, пока я снарядов положил и все их бывает. Бывает, залез легко. С автоматом уже сросся, нет еще? Конечно. То есть без него как-то нет. То же самое, что выйти на улицу и не обуться. То есть, ну, привычка делать такое. Привычка танкиста, который жил с пехотой. Танкист, который живет с танкистами, он ходит без автомата, потому что его уже попал. Же, либо в танк, либо в автобус, потому что не нужно аппарат абсолютно. Вот это все случилось уже в Ариэмпе и А вон вышка, отсюда хорошо видно вышку, видите? Да, да, Большой да. Большой Тополь слева. Правее нее за Большим Тополем новый терминал, чуть правее старый терминал. Вон дымочек идет над домом. Это да. получается уже, ну скажем так, начало аэропорта, из которого они обычно лезут. Да. Ну, видите, три стоят. да. То есть мы сейчас стоим как бы далеко от терикона, мы видим, что за ним происходит. Мы станем под терриконы, Соответственно, сами понимаете, что занятие высоты – это самое главное занятие высоты. То есть если высоту мы займем, то, в принципе, с Донецка к нам будет очень много прилетать, а ответку мы не дадим, потому что жилые кварталы. Тоже глупо. То есть тут такая патовая ситуация. Вы абсолютно не маленький мужчина. Вы выглядите... Я маленький. Маленький? Я гномик, да. Можно вас попросить пристать? Можно. Метр девяносто, да. Почему гном? Спасибо. В интернете очень популярный был у меня ник, постоянный, гномус. Но для армии сложные слова, очень сложные слова. А все, кто увлекается там фэнтези, всеми делами, знают, что гномы такие бронированные маленькие люди, похожие на фанкистов. Ну, как, например, гимли из «Властелина колец». Тот же самый, да. Но <laughs> слово «дварф» или «джаггернаут» выговариваемое для полковников, майоров и высшего командного состава. Поэтому получилось гном. Вот так и привыкли. Прошу прощения, вы метра девяносто, а как в танк помещается? Вот так. Правда? Да. Вы смелый воин. Но вот среди всех рассказов, которые мы слышали про вас, на меня произвел впечатление, ну, совершенно неизгладимое, один из них. И мы попытались на его основе воссоздать реконструкцию того события. Ну, да. ну, а вот еще один, ребят. Жены российских офицеров просто в шоке. Эти сильно красномордные герои блудят по домам. Путают дома, подъезды, прикрываются чужими женщинами, а потом умирают от инфаркта. Воду привезли. привезли, давай. Вот место, не бывает. Ну давай, еще что то Давай, давай, давай. Давай, давай, Один телеведучий вирішив, коротше, зробити таку агітацію. Робота по зеленці, рам! Где форма? Это правда? Да. Так и произошло? Ну, примерно, да. Вы пошли ну, принять душ. Да. Ну приняли душ по раз, и век запросил поддержки по зеленке поработать. Ну, как-то долго пришлось в пехоте объяснять, куда ехать, пришлось самому прыгнуть. А я как бы штанкист, но бэха не моя машина. Пришлось поехать. Чем был-то, мы поехали. Только правда раз я ее еще с собой взял. Вот, после, после отработки даже заехал же в гости и чем удивил близлежащее окружение, которое сидело в окопах в бронежилетах с пулеметами своей формы. Да. А самому зашел ты... ко второй половинке абрикоса к друзьям поднимался, да. Было такое дело, да. А самому не страшно было без бронежилета прыгать? Или ну, не думали об этом? Там. Тут был вариант такой, либо сейчас ехать, либо идти одеваться, а там время оно как бы ну, секунды, минута максимум. Пусть, пусть недалеко ехать, но все равно, поэтому некогда было. Я же броне, тем более. Чем... А местные жители обращаются к вам за помощью? Да, постоянно практически. Там местных жителей осталось процентов 10, 10% но ну, по последним данным 200 человек. А, а. о чем именно просят? Просят? Чтобы не стреляли, самое первое, что не просят. Но мы говорим, это вопрос не к нам, а к тем, кто из Донецка стреляет. Потому что очень часто обстрелы просят, ну да, еды просят помочь, воды очень часто просят. Вот, там, просят там проехать туда-то, зерно убрать, собрать, привезти. Ну как-то пытаются наладить быт свой. Потому что нам искренне жалко тех людей, которые там остались, потому что им там зимовать. Нам там зимовать, да, некоторые. То есть как бы, ну... Это нечеловеческие условия, скажем так. Воды нет, газа нет, света нет, нормального магазина с едой нет. Вопрос, как жить там людям? Очень много брошенных животных. Да. Да? Очень, очень много брошенных животных, причем животные не дети какие-то, а домашние. Какие? Есть люди уезжали и оставляли собак, кошек. Мы нашли там живой уголок. Мы приехали на блокпост, там была такая собачка друг. Малыш я его назвал. Немецкий в чар такой. Он сейчас в клубе, в клубе живет. Он три дня просидел без воды, без еды, под минометным обстрелом, пока мы его нашли, да. Открыли. Он до сих пор голоса не подал. Вот мы уже скоро 90 дней, как в песках, да, то есть он до сих пор голос не подал. Живет с моими ребятами. Он спал с нами под танком. Он к нам приходил ложился, ложился. Да. Потом собаки прибиваются, такие радостные. Сейчас у нас три кота живет. Один Путин. Да. Ну так получилось, да. Он вот. сам себя назвал? Ну, ему помогли, да. Вот с зеленкой написали на борту. Вот, получается. И еще две кошки прибилось. А так у наши ребята, когда там, рейды делали по пескам, нашли живой уголок, который бросили, там за ним слава приглядывали. И там целый зверинец: тушканчики, мышки, кролики. И вы за всем этим приглядываете? Ну, стараемся. И вот за несколько месяцев этих ожесточенных боев, ну, у меня есть ощущение такое, что вы определенным образом привыкли уже к взрывам градов. И к разрывам пуль. Более того, даже сумели наладить кое-какой быт. Да, есть такое плохое выражение, да, человек к всему привыкает, даже к войне привыкает. И это как бы вот лично меня, это расстраивает в личном составе, который, ну, под моим крылом, там, под моим командованием находится свободный, да, вот. что специфические функции на войне. Каждый из нас выполняет, да, товарищ. Вот лиц? я и хочу сказать, что вы, более того, вы еще и сумели наладить быт. А как вы сумели это сделать? Мы хотим сейчас показать нашим зрителям. Да. Мама, папа, привет! <свеч> Света нету. Постоянно телефон отрубают. Электрика вот в воде вся плавает. Спим в покротье полости, на покрой дивана. Если будет манок, будет такой. наш нас п'ятизірковий готель. Це 5 зірок. А оце 4 зіроки. Оце у нас кава, чай, капучино і какао. А це оце, наш ресторан. Ми тут замовляємо омари, копчені вугрі. и э, решту разные деликатесы. И поверьте, официанты, э, который здесь работает, и шеф-повар, у меня наивысшего наивысшего Срочная армия у меня была старшим поваром от столовой. А тут просто началось то, ну, что не жаловались. Не вкусно было, уже бы, расстрелял. У да. нас разобрали. Запишите нам бодяку или жалобу, как мы Одеваем все, что есть, потому что холодно. Просто очень хочется, чтобы дети знали, что мы это все читаем. Носим, носим с собой. Тут в одном письме написано, что ребята, мы вас ждем только с победой. Ну, как мы можем по-другому ехать домой? Ну, большая часть вашей бригады ушла на ротацию. Вы до сих пор в песках. Почему не ушли? Некоторые части, которые были подразделения в аэропорту, они въехали просто в отпуск. Uh -huh. вот. Мы свою ротацию уже 3 ноября будет полгода как ждем. Вот. И я же говорю, 24 октября будет юбилей в песках 90 дней. Приглашаю всех на празднование. А так да, мы свою ротацию ждем. Нам ее обещают как Мама небесную, но я ее с августа жду. Обещание. Поэтому. А быть танкистом это детская мечта? Ну. В детстве я мечтал быть летчиком, а потом танкистом. Да. Вот. Но как-то мечта, мечта мечтой, но никогда не думал, что он превратится в реальность, в будни. И ваши близкие тоже не думали, что это может превратиться в реальность. Мы, кстати, их навестили в вашем родном Днепропетровске. моя тобі передати вітанечко. Коля, я знаходжусь в Донецькому аеропорту, в новому терміналі. Верніше в тому, що від нього залишилось. Я тебе обнімаю, саме. І коли подивишся... це... тут лікері наших хлопчиків, ти коли подивишся це відео, я думаю, ти багато чого. Разумеешь, Краще дивитися на це по відео, ж бути тут и знаходитися. В детстве я мечтал быть летчиком, а потом танкистом. Да. Вот. Но как-то мечта, мечта мечтой, но никогда не думал, что превратится она превратится в реальность, в будущее. И ваши близкие тоже не думали, что это может превратиться в реальность. Мы, кстати, их навестили в вашем родном Днепропетровске. Добрый, веселый, очень мягкий, умный, но в то же время может быть строгим. Ну и, конечно, самый любимый. Он вообще совершенно мирный человек, и он совершенно позитивный против войны было время, когда был заядлым игроманом. Причем играл он танчики, как я говорила. Вот теперь один из главных танкистов страны, я так считаю. Я думаю, что такого, ну, просто папы, такого мужа, ну, не найдешь. Роды у меня были тяжелые, и он первые два месяца вставал каждый день каждую ночь, вернее, день это само собой, каждую ночь, то есть два-три раза, потому что я не могла там садиться и так далее. То есть давал мне ребенка, я его кормила. Вот, цикл мы собрали, а теперь елочку, да, получился, да? Молодец. Ой, какой когда Тимурчик подрос, когда уже стало интересно, полтора года у нас подтягивался, он там залазил на э, всякие лестницы двухметровые и не боялся. Мы везде были вдвоем. То есть то, чего мне сейчас, к эти полгода очень сильно не хватает, ну, катастрофически, особенно с маленьким ребенком. Что привет. Это папа. Иди, папа, на ручке. Иди, папа тебя так сильно-сильно-сильно обнимет, сильно, сильно. обнимет. Папа тебя очень сильно любит. Сильно-сильно. Жди папу, папа скоро приедет. И слушайся маму. Для меня Ваня герой. Тот, кто не сдается, тот, кто думает не только о себе, а о а ближнем, да? И тот, кто не опускает руки.